за прошедший период, а именно это приблизительно год, подразделение батальона практически поставленную задачу перед собой выполнили в плане того, что были перекрыты полностью все вероятные подходы и проходы разведывательных дивизионных групп. Вот. Находится батальон на нулевой линии соприкосновения. Вот. Противника в огонь уйдет плотно, в особенности это ночное время, и никаких они домовностей не соблюдают. То, ну, тоже и касается, и в, в особенности ночных, ночного времени суток. Это систематическое обстрел оппозиции 120 минометами 82 ми вот, Как правило, соблюдая режим тишины, мы не отвечаем таким калибрам. Вот, в основном э, стараемся адекватно отвечать э, стрелкотней стрелковым оружием. Но хочется отметить, что солдаты насколько воодушевлены и полны решимости стоять дальше на по обороне наших рубежей. Ничего не поменялось, так само ночью активируется, днем они трошки с БВД. Ну так, штатная ситуация, как обычно. Так, да, сіра зона, виходить, цей ДФС. Ми його не контролюємо. Ну частенько. Раз-два в неділю, да, підходить до нього. Тут вони виходить недалечко у нас. Це обличчя це 400 метрів. Там, виходить, позиції є, і, звісно, там і працює по нам. Да, війна, у нас російський агресор. Ніхто цього не заперечить, тим більше перед нами були далі дагестанці, І Росія, він не скриває свого флага. То що, звісно, всі прекрасно знають. Ну, саме тут знаємо. А там, як їм трепоймуться, як все показує Бог. Не знає. Мы-то знаем, кто против нас стоит и за что мы стоим.